Хочу поделиться впечатлениями о нашем самом первом роботе-пылесосе RVR350 от компании Redmond. Робот-пылесос включает в себя влажную и сухую уборку, работает до 80 минут беспрерывно, есть защита от перегрева, достаточно негромкий, не шумный, и при этом у него ультратонкий корпус. Вот так вот он выглядит, стильно выглядит. Внутри контейнер для пыли, очень легко извлекается, очищается и вставляется обратно. Хоть и небольшой, но на несколько уборок хватает. Также усики для сбора, для заметания мусора. Есть пара в комплекте еще дополнительно. Вот здесь вот ребятишки у нас продемонстрировали его работу, сели в кружок, ограничили его. И специально сорят. И поглядите, как робот-пылесос замечательно справляется со своими функциями. Все за ребятишками подбирает, ничего не оставляет. Датчики срабатывают отлично. Еще у него идет в комплекте мягкая тряпочка, которая крепится к днищу. И если ее намочить и прикрепить к днищу, то робот-пылесос еще будет протирать пол. Так что, конечно, от мытья пола он нас не избавляет, но очень облегчил работу по уборке дома. Замечательный робот-пылесос, очень простой, в обслуживании неприхотливый, при этом недорогой. Так что рекомендую. Для первого опыта такого робота-пылесоса вполне достаточно.